«Арс. Она рассказывает о древнем, когда-то существовавшем кладе. Это ремень. Как это так назывался? Когда-то, в далеком прошлом, существовал этот лагерь, как вы поняли. Насколько история говорит, в этот лагерь присылали детей. Присылали, да, присылали. Чтобы, видимо, торговать, я не знаю, что-то такое, пытать. Точно не знаю. Так вот, это весь. тело бросает в дрожь. Вы просто не представляете, какой ужас и страх испытывали дети, которые туда присылались. Итак, начнем. Когда-то три маленьких девочки, которые случайно... О, Боже, это была аристократическая прекрасная семья. Но, о, нет, одна из них разбила у любимой мамочки. И тогда их отослали туда на все лето. Гром, пол, небо, Продолжим. Приехав туда, конечно же, они встретили прекрасное миловидное здание, но как только они зашли, их поджидал кровожадный, большой и страшный хозяин этого дома. отправили в поход. Нет, Ром, он не, попал. не попал. Это было самое страшное наказание. Притом вел их не просто какой-то какой, -то, какой -то невинный человек. О, нет. Их вели самые страшные в этом слагере люди. Ну, конечно, после великого Талентия и его прекрасной жены. Это эти люди. Их имена страшно произносить истории. Понимаете? Аккуратно, пожалуйста, беременные дети. Отойдите, отойдите, пожалуйста. Эти имена это Антоний Первый и Володя Великий. провозились и с обедом, и с водой, и с палатками. В конце концов, они легли и начали спать после трудного дня. Буквально сразу, через секунд тридцать, они отрубились. Простите за выражение. Ну что ж, а потом это непроверенный источник, так как дальше почему-то, ну, эти девочки пропали. В общем, по непроверенным источникам, конечно же, Володя Великий и они первые вернулись домой. Но есть одна еще одна маленькая деталь. Скорее всего, ими был нанят черный альпинист. Он утащил этих девочек в пропасть, и больше их никто не видел. Вот такая история.